Сегодня ремонтируем двигатель Рикардо. В оригинале, китайском оригинале, это был бы Вичай. Но это уже копия копии. Вичай не знаю с кого. Течь помпы. Таких станций поставлено. Это дизель-генератор. Таких станций поставлено в России за последние 2 года много. А запчастей нет. Вот помпы, боялся, что не подойдут, но норм. Вроде все сходится.